Сегодня весь мир чествует людей самой замечательной и очень важной профессии. Людей, которые закладывают в наши души любовь к учебе, обогащают необходимыми знаниями и помогают познавать огромный мир. Ваш усердный труд приносит отличные плоды в виде гениальных специалистов в самых разных отраслях. Желаем, чтобы ваши творческие натуры всегда имели тысячи источников вдохновения и миллионы новых идей. Честь и хвала вам, учителя! Желаем всегда идти в ногу со временем и своими учениками. Желаем, чтобы каждый ваш день полон приятных сюрпризов. Пусть преподавание приносит вам удовольствие и достойный доход. Спасибо вам за разумное, доброе, вечное. Все цветы мира к вашим ногам. Счастья вам и благополучия. Дорогие учителя мира и добра, стабильности и благоденствия. С праздником! Встречай, учи и снова расставайся, когда уйдем со школьного двора. Для нас всегда открыта школа мир, прощаться с ней не надо торопиться. Но как забыть вам честь, вам как отпеть? И девочку, которой нес портфель. Пускай потом ничто не повторится, для нас всегда открыто шоле-лей. Пройти по тихим школьным этажам, здесь прожита и понята немало. Был голос рома, где руке дрожал, но ты домой с победою бежал. И если вдруг удача запропала, пройди по тихим школьным этажам. Спасибо, что конца урокам нет, хотя и ждешь с надеждой перемены. Но жизнь, она особенный предмет, задаст вопросы новые в ответ. Но ты найди решение,